Сегодня я вам хочу показать ту посылку, что мы сегодня распаковали, но я хочу ее показать само, сам скейт и разобрать его. Вот так это выглядит сам скейт. Вот так. Вот умеет скакать. Сейчас мы его разберем Ну, в комплект идет такая вот картонка. Не знаю, зачем она нам. А. Я понял, для чего. Для того, чтобы показать, что с ним можно делать трюки. Ну, написано на китайском. Колесики четыре и маленькая отвертка и здесь уже вставлены батарейки. Но мне кажется, что когда мы запускаем этот скейт, колеса должны светиться, а они почему-то не светятся. Значит, китайцы поставили разряженные батарейки, и колеса не светятся, нам нужно поставить новые батарейки. Ну, как сейчас меня не очень э, закрытые магазины, я не могу купить батарейки. Мы э, купим батарейки завтра. И завтра я покажу, как он, эти колеса светятся. И поменяю э, второй колер на этот колер колеса. Не знаю, какие лучше колеса, я не понимаю. Но мне кажется, что желтые, они мой удобные